Причина смерти? Внезапно. От острой аллергической реакции. Я не знаю подробностей. Только то, что Никита сумел мне рассказать. Нелли со мной не хотела общаться. И почему вы расстались? Мы не были женаты. То есть вы были любовниками? Но можно сказать и так, только это было давно. Почему не хотела с вами общаться? Не простила, что я ее бросил. Вы знаете, я себя не оправдываю, но когда мы стали расстались, я не знал, что она беременна. Она была так обижена, что ничего не рассказала. А как вы узнали о том, что у вас есть дети? Случайно, совсем недавно. Когда мы с Нелли разбежались, она почти сразу переехала в другой город, а год назад мы купили тот коттедж. В общем, я вылезаю из-за угла, а там 4 кого? Ну, игрока там, в общем, это сказать, ну, игроки, виртуальные. Я их свалил, а там мне совсем немного жизни осталось. Я вам не Нелька. Ты что, не знала? Почему же? Едете домой. А я уж испугался, что извинился так, что... Это же твои дети? Мои. И что дальше? Мальчик. Это просто моя детская фотография. Значит, ты когда